Привет, друзі! С вами канал Бест Фишинг. Я Петюня. Брат Вест, доброе утром! Всего вам доброго! Йдемо ми на рибалочку. Хто знає, може є така база для риболовів ізумрудка. Будемо сьогодні брати там лодочку і пробувати ловити судочка в одвіз. И говорю, у меня там ждет, я трохи проспал, но бывает. Всем привет! Открываем весенний сезон. Сейчас будем становиться на весло и будем искать сегодня, наверное, судочка. Да в принципе я и чучки не откажусь, но то такое дело. Вроде ветерок плюс-минус небольшой, потому что завтра будет вообще капец. Короче, выходим на заданные точки и ищем рыбу. А что делать? Все, давайте. Не. Впрочем, ничего нового. База изумрудочка. Видно и там не... Ой, не форсируй. Все. Все, и теперь становимся на весло, пока не взяли мотор себе. Возьмем мотор, себе будет Петя его тягать. Но это не точно. А, а, а сейчас буду я на веслах. А сейчас так... ты будешь на веслах, потому что ты опоздал. Да. О, ладно. Ребята, а вы... купляйте моторы. Да. Ибо что? Будут банки большие на руках. Ладно, будем проверять весеннего судака на его активность. Рома, блин, я какой-то хера не приехал, блин. Падла. Падла ты. Вероня что-то клюнуло. А это недоразумение, это пиздец. Ну там говорил, что я рыбу не выпускал. Да. Втопил. Взяли одного недомерка, выпустили. Попробуем еще раз, если еще раз такой недомерок сваливаем. И нам нахер. Блин, опять карапуз. Ох, блин. ты такой мелкий, ё-моё. Мне хочется плакать. О. Иди гуляй. Так, и Гороня у, у нас опять тащит. Да. Блин, опять полудурок. за сраку взял его. Точнее, не за сраку. В анальное отверстие? Да, совершенно верно. Ну что, выпускаем корову? Я думаю, это Я нет, что ни хера не будет. Погнали. Мы не промышленники. Сволочи, которые тридцатками, двадцать пятками выбивают на море реально, блин, судака. никто не говорил, но они гандоны, реально. Это пока, не за, пока не запретят нормально блин, промышленный улов года на три толка не будет на море это однозначно потому что они уже сыпятся только лед сошел майны есть ну прогаливанные ну так скажем между льдом уже посыпанная сетка причем сетки не 45-ки не сороковки 30-25 они такие а потом вы в сельпо и в прочих магазинах видите шнурков которые максимум по 300 грамм да, а вот вы так... хотите хорошо рыбачить, ну так вот, покупайте в сельпо дальше. Не, ну я понимаю нормальный размер, вопроса. Но какие дебилы ее принимают в магазинах, а вы говорите про 3 килограмма и 42 сантиметра в Ну-ну, посмотрим, что будет дальше. Если не отменят вот эту для этих идиотов, которые безбожно сыпят сети, ну это понятное дело не сто, не 200, я не против промышленного лова, но ну, ставьте 50-шки, так чтобы судак влетал за кило, это по любому за кило. Ну 50 я, конечно, загнул, 40 где-то, ну ладно. Вопросов нет, если они будут ловить полтора, а мелочь процежена. Ну, блин, все прекрасно знают, что творится на Киевском море. Это тут в районе Киева еще плюс-минус как-то что-то где-то, но опять же, люди все ловят, все хотят словить а, блин, инспекции привет от меня лично. Да. Ребята. И опять Игорь не тянет, ё-моё. Смотри, в стоит, сволочь. Видишь, пьялка? Да. Дай пять. Да. Пускай у тебя рыба і вонять кругу. <риск> Красавчик. <риск> ну, і... Кстати, хотів сказати по поводу не <риск> тряпочки. Фартовой. Да. Оце Ігоря її витягує тоді, коли. Хвост Перший хвост. Перший ну, хвост. Да. Ну, первых два слив, ну тут такое діло. Но тряпочку достав, надо было руки. <риск> да. Так що Ігореня. Давай, давай на голову. Главное, на голову. Пешні. Так, ребята. Вот и у меня прилетел Ух, блин, так вдолбал чуть, не чуть и сразу да. <свят> <свят> Ух, хор... Ну, блин Тоже такой спорный Повеселил душу <свят> Ну, открыл ротик ну, давай. Блядь. No. Ну! Паскудник. No. Ну, короче, ребят. округ до около ходить не буду. Вот такие судачок. То его тут и покоцало. Сейчас я достану инструменты, его освобожу, и мы его выпустим. Так, друзья, был, был только что -то срез. А -а -а. Был хороший удар. Игорь не рассказывай там на заднем фоне. А -а -а, Обрезало. менялась волна. Надо текать до дома. Неудобно уже рыбачить. Охуеть, если бы ты на веслах стоял, то я в такие вот эти посмотрел. Счастье. Вот такая фигня. ветер дуже великий поднялся. Игорь Маслаев. Ти, -мо, вітер, як завжди, дує, не сміши мене. Ну що, друзі, закінчилась наша рибалочка, трошки взяли, багато випустили. Таке Було добре проведене час. Піднявся такий вітруган, що капець. ну, взагалі, блін, нереально було вже рибачить. Так що, друзі. Спасибо за внимание, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.